Что такое задумчивый? Ну, работаю. Вот это? Ты оцениваешь наши просмотры на ТикТоке? Да. Я просматриваю вообще комментарии и просто смотрю, к какому это видео. Не думайте, что я тут сижу просто просматриваю видюшки. Комментарии в да? Конечно. А есть какие-то нормальные? Да что-то не вижу. Что ты насчет 56, маленький, жиденький, что там, о чем вообще разговор? 56, это он говорит про байк. 56 а километров пробег, типа, чешу. Ну, типа, да, наверное. Не, ну, а что хотели? Это же не мотобайк, это велобайк. Mm -hmm. 50 для велосипеда, это за глаза. Ну ладно, давай посуночная станция. Это только чтобы было на за замерах. Mm -hmm. Какая станция? Ну это как бы уже, грубо говоря, вторая черга. Там стоит 6 киловаттный инвертор, уже стоит панелей 6 штук, еще он хочет 6 штук с другой стороны, mm -hmm. чтобы расположение было восток-запад. Mm -hmm. За сколько такой станции можно построить? За сколько? На данный момент можно там 4... 6 киловатт, если 6 киловатт инвертор, 6 э, батарейка, 6 фотополи, ну... 4,5-5 тысячи, в зависимости от его обладания. Звертайтесь до нас, будуем в бассейн-станции. Запись на консультацию в офисе видео.